на конкурс «Дети читают стихи», Шкарян Ярослав, 13 лет, город Санкт-Петербург. Иван Алексеевич Бунин. Метель. Ночью в поле под напевом метель дремлют качать березки и ель. Месяц меж тучек над полем сияет, бледная тень набегает и тает. Мнится мне ночью меж белых берез, бродит в туманном сиянии мороз. Ночью в избе под напевом метель тихо разносится скрип колыбели. Месяца свет в темноте серебрится, множлые стекла по лавкам струится. Мнится мне ночью меж белых берез, смотрит безмолвные избы мороз. Мертвое поле, дорога степная, вьюга тебя заметает ночная. Спят твои села под песней метели, дремят в снегу одинокие ели. Мнится мне ночью, не степь кругом, бродит мороз на погосте.